Помой отбросила к на стене. Потеряла сознание. Когда пришла в себя, было уже вечер. Подняла голову, пробовала ложить пальцы. Вроде двигалась, еле вере Продрала левый глаз и пошла в деревню. Вся в крови. Когда я в коридоре встречаюсь с нашу старшую сестру. Она не узнала меня. Спросила, кто вы, откуда. Подошла ближе, ахнула и говорит, «Где тебя так носила, Ксения?» Раненая голодная тебя нет. Быстро перевязала голову у левой руки выше локтя, и я пошла получить ужин. В глазах темнело, подли... пот лился градом. Стала раздавать ужин упала. Привели в сознание, и только слышно скорее быстрее, и опять скорее быстрее. Через несколько дней меня еще брали для... у меня еще брали для тяжелых раненых крови. Мы же молоденькие совсем не в пошли, девчонки, я за мной даже подросла. Мама давно